Первое такое серьезное столкновение с властями. Уже вы имели семью? Вы можете вспомнить? Да, первое столкновение было, когда у нас дочери было пора идти в школу. И я уже прочно уселась на этой основе. И мы не хотели, когда они заставляли их вступать в в пионеры, и заставляли вот такие песни петь. Можно повторить угу. их? Да, конечно. Да, эти песни были революционные которые говорили, нас не Бог и не святые не спасут нас в этот час, только красные герои, только красные орлы, партизанские сыны. Мы говорим, мы не можем эту песню петь сами, и дети не могут петь. Мы пошли к директору, они, он говорит, это школьная программа, и дети ваши должны петь, потому что у меня класс тянут вниз, оценки плохие. Угу. Мы говорим, он спросил, говорит, а вы ставите оценки за голос или за слова? он говорит, за то и за другое. Он говорит, ну если за голос, то вы попросите, наши дети споют вам песни религиозные. Но он, конечно, рассердился, говорит, еще не хватало, чтобы они тут нам пели ваши песни. Но он говорит, муж мой сказал, дети не могут учиться тогда. Мы будем просить ходатайствовать в властей, чтобы нам дали выезд отсюда, потому что мы не согласны с этим. Но после долгой борьбы этой они, значит, решили забрать у нас детей трое детей наших училось. И после этого, когда мы не согласились на это, они забрали у нас троих детей. Лишили нас родительских прав. Детей спрятали от нас. Мы три месяца не знали, где дети. Ну вот, и они сделали суд в феврале 1962 года, и детей наших забрали. Троих? троих сразу. И Сколько вы не видели ну, вообще шесть период лет. вот разлуки? На да, 6 лет. 6 лет? Да. Они их поместили в этот в интернат, и когда им только, с, там же в России 16 лет, совершеннолетний, получает паспорт, то как только им 16 исполнялось, они убегали домой. Долгое время прятали, почти год, но невозможно спрятать их. И их забрали. На это время мы написали 500 писем мы писали в министерство, мы писали по республикам, мы спрашивали, может быть в вашей республике наши дети, может быть в вашей. Ну, а вообще интересно узнать вообще, каким образом вам удалось их найти, кто вам подсказал или как Бог вам помог они найти детей, да. Да, у нас почта вся проверялась, к нам не, не мы не можем отправить, и не, не к нам у нас вся забиралась, проверялась. Но нашелся Бог нашел такого человека, на которого бы можно было и не подумать, женщина пьяница любит выпить, и она э, пос посочувствовала и написала письмо. И сказ... От себя? От... Она расспросила их, кто они. Они, говорит, стоят все время трое, не играют, ничего, плачут иногда. Дети, то она, значит, я, говорит, вижу, и мне жалко стало их. И я решила написать вам письмо. И рассказала. Они, мне, говорит, сказали, что родители не знают, где мы. И я вам написала вот письмо. И э, вот тут они находятся, вот здесь можете приехать. Ну, мы, конечно, поблагодарили Бога за это, что так получилось. Это, это просто чудо, чудо мерикл. Да, да. Почта вся проверяется, письмо лежит э, в этом, в, в, по почте пришло, и штампы, и марки, и все. А как оно прошло, не знаю. То мы прочитали его, и мы сразу же на второй день с мужем поехали туда. Они э, водой разливали, где идет собрание верующих, пожарные машины вызвали, две машины, они разливали водой но это был июль месяц это вышли все мокрые высушились и ну, да. обратно продолжали с ну, да. это после этого они опять не разогнали они не остановилось все это они тогда стали развозить подгонят машину бортовую и просто берут за руки но никто не сопротивляется не дерутся с ними они садят в машину закидывают и везут 10 километров одного оставят, проедут 10 другого оставят. И это было вечером, было, многие люди не пришли домой, на одно утром на работу, заблудились. Но это у нас был такой начальник КГБ Яры К Иконников. Приходит опять, высматривает, кто, кто кого, и забирает. Кто говорил проповедь, забирали сразу. То 21 человек был посаженный. Два, это было в 60... В первом году, то мы это, пришли, когда туда, в Министерство иностранных дел, ну, это как всегда, мы уже стали известны на ЧПУ. И это дальше ходить уже не, как по веревочке, тянут, не, не пойдешь. Мы пришли, э, побыли там, потом пришли на вокзал, чтобы покушать. Подъезжают две «Волги», забирают нас, нас признали сумасшедшими. Приехали домой, его посадили. Мужа посадили? Ага, его посадили на два года. И, то есть просто вот за то, что попробовали постучаться в да, посольство. Да, за то, что были около посольства, и хотели передать письма. Выезжал из ворот посольства дипломат. Я с ребенком пошла под, к машине, у меня письма были. И милиционер за мной побежал. И я говорю: "Вы дипломат?" Он говорит: "Да." Я говорю: "Я хотела вам письма передать, вот наши." Он даже ничего не мог сказать, ничего сделать. И этот милиционер так у меня выхватил эти письма перед машиной. И все, и нас забрали, и он только посмотрел на нас, и все. Вы упомянули ранее, вот мы немножко с вами общались, вы упомянули даже о том, что вам даже пришлось отсидеть срок. Да, с чем это было связано? Это в посольстве меня взяли, в посольстве мы поехали. А, оно все тянется одно за одно. <с Дети убежали с интерната, их обратно хотели забрать. И уже забрать не троих, а пятерых хотели забрать. И мы пришли к посольству, и нас около посольства забрали. Забрали и посадили. Мне три года дали, его сестре три года. А его на месяц, 20 дней посадили в больницу. Вообще, как вы внутренне держались, как верующий человек? У вас какие-то претензии вообще к Богу, негодование, вопросы? Как вы можете охарактеризовать свое духовное состояние в этот период? Знаете, что я скажу? Тогда, когда я уверовала первоначально, я сильно ревностно уверовала в это все. И прошло какой-то период времени, и я молилась и просила Бога, что ну что. Как, как дальше поступать? И мне пришли мысли, как я прочитала в Исаии, там написано, когда Господь обращается и говорит, кого мне послать? Угу, Такие угу, слова. Угу. Я недолго задумывая, говорю, пошли меня, Господи, пошли меня. Я не знаю, куда, я не знаю, что. В своей ревности это я сказала. И буквально я уверовала в 1953 году, получила крещение духовное, угу. А где-то в 1956-м где началась вот эта борьба. Это очень короткое да. время. То есть вы это расцениваете как ваше призвание, чтобы это... Бог вам дал силы это именно да, силы осуществить. Дал, это. Да, осуществить. И постоянно держал. Гость нашей программы Августина Васильевна Ващенко родилась 25 марта 1929 года в Красноярском крае исполняя свой долг матери, она мужественно боролась за свободу своей семьи. 1960 год, первая поездка в американское посольство. 62 год, вторая поездка в Москву, за что муж Августины Петр Павлович осужден сроком на два года. Март 63 года, третья попытка добиться выезда в США. 68 год, снова Москва, американское посольство за что сама Августина осуждена, будучи беременной, отбывать срок, работая на стройке бумажного комбината города Саликамск. После всех происшествий, казалось, каменная стена дала трещину. Наконец власти снизошли и позволили семье уехать. Да, еще этот инструктор по религиозным культам сказала, продавайте все и приготовляйтесь, чтобы мы уже могли отправить вас. Мы все продали, у нас было три коровы. И у нас вот такая картошечка осталась маленькая, никому она не нужна была. То мы это ее скоту кормили, но не успели скормить. И э, мы пришли, а они говорят, кто вам сказал, что вы поедете в Америку? Мы говорим, а почему вы так, такое издевательство над нами делаете? Что теперь нам делать? Это Я, правда, в таком пылу сказала, говорю, ты будешь кормить детей моих. На ланч я поведу председателя горкома. А на ужин поведу в КГБ, пока мы тут собирались, пока что. И деньги, которые бы были выручены, на что наторговали, мы их уже прожили. Картошки покупать у нас не за что. И мы тогда решили эту посадить, какая есть. Может, что-нибудь нарастет. И у нас, поскольку огород был так вот в низине, а вот так горка. И когда дожди идут, вода идет сюда к нам, в огород. И у нас этот год такая была картошка, она родилась просто вот большая. Не ожидали даже, что так, такую, это, это просто чудо было. Ну, а потом они, раз отказали, то дочка старшая устроилась работать в роддом санитаркой. То там вверху роддом, внизу гинекология. Женщина родила ребенка семимесячного. И ей не надо его. Она сказала, я не возьму его, мне не надо. Куда хочешь, иди войти. А моя работала, дочка там. И они его решили так. Его живого никуда не деть нельзя. <говорит> то они решили довести, чтобы он сам умер. Они его маленького положат на цементный пол, на тоненькую пеленочку. И он семейщину, его надо кормить, а его время надо на него тратить, то когда покормят, когда нет она сутками работала. Она придет, он лежит весь синий на этой, на, под столом, положит его. То она его накормит, сходит в роддом, попросит молока, принесет, накормит и э, на грелку его положит, и он начинает розоветь. Ей было 22 года. Она просит у доктора, говорит, дайте мне, усыновите мне этого ребенка, разрешите. Доктор еще не в курсе было дело, что борьба идет с нашей семьей, что мы хотим выехать в Америку. Она дала ей документ этот. Только говорит, сходи у мать, найди и спроси у нее, чтобы она тебе дала справку, что она больше его не возьмет к себе. То она это взяла это все, сделала так законно, его же зарегистрировали власти, мы его назвали Ароном, растет этот Арон у нас, мы его на печке, русская печка у нас такая, мы его кладем в тепло молоко. Женщина, соседка была у нас, родила, у нас молока много, она мы брали у ней. Он три месяца у нас жил. И уже говоришь к нему, он смеется, понимает. То власти узнали это и сказали, что вы на нее, что ты наделал, отдала. У них своих надо забирать детей, а ты отдала им в семью этого ребенка. И они там сделали, привезли целую машину милиции. И следователь, и начальник милиции вырвали окно. Вы, я покажу в книге это все описано и фотографии. Вырвали окно это и забрали в ней ребенка. Вырвали из рук у нее ребенка. Когда приехали с посольством, мы говорим, что хотим посетить нашего ребенка. Мы считаем, что наш. А на ну, это председатель горы сказала, вот, это печальная история получилась. Его нет, он умер. Один месяц, побыл у них. А как он умер? Почему он умер? Ну, у него открылся понос и рвота. Ребенка этого, значит, забрали и похоронили на кладбище безродных, где есть кладбище. Значит, дождались мы вечера, и ночью ребята и девчата поехали и вытащили его. Гроб. С могилы, да. Гроб принесли домой, сфотографировали, он весь исколотый, а у него даже мяса нету, все кругом, и голова, и ноги, и все. Там одни кости только мы его сфотографировали, сделали ему гроб, положили и также в другой ночью увезли и Подхоронили не в ту могилу, куда взяли, а подхоронили нашему родственнику в 1975 году. Августина Васильевна, скажите: а вот именно сама фотография ребенка вы также это собирали как какие-то сведения, да, как доказательства. Просто вы, вы сказали, вы сфотографировали тело да? ребенка. Да, да? Да, да? То есть вы действительно собирали как бы, да. определенные документы? Да, нам да. надо документами доказать в посольстве, да. что мы приехали. Почему? Мы приехали, что нам не дают никакой свободы, ни на что. Вы послушайте, но вы когда в посольство входите, вы говорите с русскими представителями? — А вы... все консулы говорят по-русски? — Да, но они американские. — Американские консулы. — Да. И между тем, что они американцы, они все равно были не способны вам помочь. Все эти разы, что вы приезжали. Серьезно, взяться за вас и вытащить но, вас. — не, не способны. — Но. мы, Когда прошло вот это время, мы видим, что это время тянул Бог. Ему нужно было делать свое дело. Но для того, чтобы это дело делать, нужно было через кого-то делать. — кто mm. бы согласился это? То есть здесь стоял вопрос не просто вашей семьи, здесь стоял вопрос намного глобальнее, да? Но Вообще это перед выезда. Богом. Мы ехали за, за свою Я семью. Я понимаю, да, но именно в Божьей да, перспективе, да, да. как Бог это видел, да? да? Борьба продолжалась не на жизнь, а на смерть. 75-й год, пятая поездка в Москву, но, увы, просвета не было. Нас пришло семь человек в посольство то вот это был наш шестой раз. И когда его избили, мы видели, как его били, потому что мы уже прошли. Там была арка, сейчас все переделали. Там была арка открытая, туда машины заходили. Прямо улица Чайковского, и туда заходит машина. А тут уже территория американская, конец арки. Сына. И мы уже на той стороне. Нас милиционеры не могут взять. Это американская сторона. А его... Сына? А сы, но ну, а сына у сына мы мы шли и, и знали что нас могут или посадить или никогда каждый раз ходили то избьют изобьют нас то посадят нас вот в, посадили тогда меня в шестьдесят восьмом году и за то что я пришла документы передать то а, этого сына избили мы просили консулов вы приведите нам нашего сына, и мы уйдем, мы не будем здесь оставаться, мы не пришли сидеть сюда к вам. А его задержали, потому что у него была такая сумка большая, и в нее все склали свои вещи, ну, переодеться, которые. И они думали, что у него что-то он несет туда. И его захватили одного, и повалили на, на конкреты, и головой били его, и, и забрали. Мы не знаем, где он. Мы просим американцев, сходите. Американцы звонят, они говорят, мы никого не брали. Мы никого не задерживали. Мы говорим, пока не приведете, мы не выйдем. Если вы не можете договориться, правитель, а кто нас слушать будет? Мы только выйдем сейчас, нас посадят. И правда, целый месяц стоял автобус, ждал нас, когда мы выйдем. Месяц. Еще, да, когда русский, да, около посольства. Да и что маленький автобус, не большой, а маленький, и что когда мы выйдем, нас в автобус, и куда им хочется, туда увезут нас. Так вы целый месяц не выходили с этого посольства? Да мы пять лет не выходили. Мы как зашли туда, они нам не привели его. Мы говорим, пока мы не узнаем, где наш сын, мы не выйдем из посольства. Это уже мы стали делать по-наглому. Потому что они не хотят помочь нам. Закон такой, три дня пробыл на территории посольства, ты считаешь перебежчик. Считают они. А мы 13 дней. То это уже тут сразу вешай, да и все. Ну, так затянулось. И это прошло пять лет. Автобус стоял. Мы зашли в посольство. Нас не, а, Идите, или что хотите, выходите, мы не пойдем. Вы нас также с нами не помогли, нам мы шли к вам за помощью, вы не помогли. Они нас не кормили пять дней. Вода стоит, можешь пить сколько хочешь, еды никакой. Их там сто семей в посольстве. Рабочие команды. Рабочие американцы и они согласились кормить нас. Ну и вот они стали нас кормить. Один раз в день принесет одна семья. Может, принесет хлеба, да, персиков там или яблочек. Неопытные, они нам принесли пермажан, ваночку. Понюхали мы, каждый понюхал и сказал, что пахнет немытыми носками. Полтора месяца мы на диванах просидели нам не было возможности лечь днем, даже посидеть, потому что люди приходят оформляться, мы кучкой собьемся. Так это что, прямо в этой все комнате, вот да. здесь и оформление документов, да. вы нигде не, не могли выйти? Ни... Но, но. А в, в, там кругом русская, это, рабочие, шофера русские, в, в, столовой русские, уборщицы русские. И запросто, так как вот наши идеи переловили и выдали, так и нас делается. Это их... Потом вы абсолютно не выходили? Нет, нет. Ой. Мы никуда не выходили полтора месяца. А мыться тоже нам негде. Пойдешь в туалет, а, ну, кое-что там помоешь, постираешь, если на себя оденешь. Те вещи, которые мы а, а, несут до да, их его забрали и вещи забрали. Так что мы там а, первобытными жили. Когда помоемся, когда не помоемся. Пока вышли, нам надо помыться успеть, надо постирать, и, чтобы она за ночь высохла. Мы а, написали письмо картеру. Картер был президент. Да. Письмо наше дошло. Ну, я уже не говорю, какими путями, Почтой Божьей дошло mm -hmm. это письмо. Они нам дали комнату, когда у них ихные, а -а Марины приезжают, mm -hmm. и у них есть специальная своя комната. Если в гостинице нет места, то они ночуют в этой Вот эту комнату нам дали. Комнаты маленькая, две койки стоит. По, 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 бокам, а здесь стол стоит, здесь холодильник стоит, и тут же печка. Все вместе, ну так, чтобы можно было там покушать. А нас было 10 человек. Два человека на одной койке спят, два на другой, остальные все на полу, на повал. Пока вечером постелимся, то уже и все. Дали нам по-солдатски одеяло, мы довольны были, мы, мы довольны были, что нам хоть комнату дали, что можно ноги растянуть. У нас ни радио, ни газет, живем как в яме, ничего не знаем, в какой стране что делается, ни в русской, ни в американской. Мы, а у них собирается собрание католиков в, в Санкбаре. Мы написали этим косунлам письмо, разрешите нам ходить на собрание католикам. Они говорят, что он, это, ну, это решает папа римский. Надо писать ему. Мы написали папе римскому, чтобы он разрешил нам ходить в собрание. Не знаю, или он разрешил, или они уже сами, может быть, решили, нам разрешили ходить в собрание к католикам. Мы ходили, мы знаем, что там читается Слово Божье, угу. но обряд их мы не соблюдали, мы свои знаем. И они знают, что мы кто такие. А мы прожили три с половиной года. Никто за нас не не То как... есть три с половиной года? Да. Абсолютно вот так изолированный? Абсолютно. Да, внук, да, вот этой комнате. Вы, уже. вы знали, что происходит в это время с вашими нет, детьми? Нет, мы не знали. Вообще не ничего знали, не где знали. Где дети? Что? Да, да, вот не только, Вот только он позвонил, когда доехал и да. все. Мы просим Бога, молимся, постимся, укажи нам, что нам делать дальше. И э, все уже насиделись, хотели и выходить. Бог, Бог оставляет. Пришел консул и говорит моему хозяину, сидит на койке, так, на койки, койки кой, кой, на крайчике. Он говорит: ну вот, что ты сюда пришел? Мы же не можем из-за вашей семьи войну начинать с, с Россией. Да, они, они с вами плохо поступили, но мы же не можем это сделать. А чего вот ты пришел сюда? Зачем пришел? Он говорит, меня Бог послал. Но а что тебе Бог сказал? Ну, он сказал, иди сюда, в посольство. А, а сколько ты будешь сидеть здесь? Он говорит, ну, как скажет, иди домой. И я пойду я не буду оставаться здесь. И для них это смешно было. А для нас это реально было, что да, действительно Бог послал. Потому что если мы видели на своих глазах, как люди шли в посольство и хотели остаться, их просто выдавали советским, и что они с ними делали, все у нас на глазах было. Поэтому это действительно сделал Бог, и это его дело делалось, но нам оно было непонятно. Нам сказалось, три с половиной года отсидели, ничего нету. Ну, тогда волна пошла, диссиденты стали голодовать, чтобы кто же уехать. Но у нас был не голод, у нас был пост. Но они нам ни, ни, ничего не, не отвечают. Мы но, спросили, но продукты не приносили, но вы, но вы отказывались кушать. Они приносили, они нас заставляли есть, просили. Мы говорим, вы, вы умрете здесь, посольстве не едите. Мы говорим, Но ну, вот пост, по, почитайте Иону. Там три дня постились, и люди, и скот, и все. И Бог ответил им. Мы тоже помосим, хотим, чтобы нам Бог ответил. Тридцать дней мы пропастились, и дочь моя ослабла, и с ней сделалось плохо, старшая. После этого я сильно заболела. Я ну, уже... Ну, в ну как вы такие цифры называете просто... А мы пили как... только воду и сок? Как вы выглядели? Как на вас люди смотрели? Как, как... Это же невозможно. Ну, день они как-то реагируют, ну, два, ну, неделю. Но оно же обостряется. Это же невозможно. Ну, худые, каждый худые. день одинаково. Да, относиться худые к вам. были, худые, ну и все. Ну, а американцы, как они на вас реагируют? А что они сделают... Александр, что сделают, если американцы, глав, главное, это не видели. А потом начали сенаторы приезжать, Буш приезжал. А потом, когда Регин стал, то он э, попробовали, они нас тоже так же, чтобы мы вышли, но мы говорим: мы теперь никуда не пойдем. Бросайте как иону, берите за руки за ноги и выкидывайте русским, того в воду кидали, а вы сюда нас кидайте. Мы сами не пойдем. То тогда они увидят, что я уже пять месяцев не поднимаюсь, и у меня проблема с кишками, это обострилось. На 30-й день поста здоровье Лиды, старшей дочери Августины, резко ухудшилось. Ее забрали в больницу имени Боткина в Москве, куда ежедневно наведывался американский консул. Немного окрепнув, власти вернули ее домой и дали право выезда в Израиль. Оказавшись в Израиле, Лида делает вызов по родственным связям своей семье. Наконец власти сдались и позволили семье Ващенко оформлять документы на выезд. Пришли они в июне месяце и принесли документ, что 22 июня принесли, чтобы мы до 30 переехали границу русскую, мы ну, уже правда потеряли всякую надежду, все уже и нервов не хватало. У нас была собака овчарка, она волк сведенная с овчаркой, mm -hmm. очень хорошая. Когда дети одни жили, мы в посольстве были, как бы приходила она, отбивала от них. И мы взяли ей заранее документы, что она здоровая, все нормально. Пришли приходят и говорят, собирайтесь, сегодня вы должны поехать. Мы говорим, нам билеты надо на собаку. На собаку билетов нету, потому что заняты все будки эти под вагонами. Она с вами не может ехать. Ну, мы тогда не поедем. А им указание до 30 числа, чтобы мы переехали границу. Они дают нам билеты купейные и дают собаке купейный билет. И она едет с нами до Москвы. В купе. Вот, да, в купе. Вот так Бог делает свои чудеса. А, конечно, с если теми, уже кто... Вводит Бог. То если выводит, да, Бог. и выводит, то выводит. И с теми, если кто стоит твердо, не отступает. Сказал, ну ладно, ну что, со собаки оставаться. Но ну, нет, все решили, мы останемся. Вот это, так, это, вот так это делает Бог, когда а, а, выводит народ, свой он не оставляет и копыта. Это удивительно. И вы смогли забрать всех своих детей. Нас 16 человек приехало в Москву, в Америку. Американцы не знали, что делать с нами. Ну, ну вот что... так добрались до Америки. Вот Через такой долгий путь. 23 года борьбы. Вообще вы уверены, вы усматриваете, что Бог действительно вас призвал. Если тогда вы читали шестую главу Исаи, угу. пророка, да. и это было каким-то ну, для вас словом определенным от Бога, угу. вы... Можете подтвердить то, что действительно это дало какой-то ход эмиграции, или это была исключительно только ваша семья вовлечена вот в такие испытания? Но эмиграция шла первая. Это даже не, не было, не, не шла эмиграция, когда пока нас не было. Там только ехали евреи в то время, uh -huh. в 1974 году, и то совсем мало. А как, пока мы сидели за это время, 52 тысячи уехало. Что бы вы могли ну, вообще обратиться и сказать к русским эмигрантам или славянам, которые сейчас уже в большом многолюдстве наполнили Соединенные Штаты? Вот вы, возможно, даже мамой эмиграции назвать, я думаю, это не будет ошибочно. Что бы вы могли сказать своим детям? Стойте, говорит, и увидите славу Божью. И тогда, когда человек стоит... За правду, за истину, хотя бы что-то его не, не постигло, но бояться его не надо, потому что Бог никогда даром ничего не дает. Он всегда проведет сначала узким путем и выведет на широкий путь.